Всем привет, с вами я Ваня, и сегодня будем играть в игру ПК Building Simulation. Симулятор. В общем, в этом видео мы будем играть в режиме песочницы и собирать какой-нибудь самый простецкий игровой компьютер на процессоре Intel. Так что давайте приступим. Так. Загрузочка идет пока что. Так, отлично. Это мои прошлые сборочки. Давайте поднимем и перетащим его куда-нибудь вот сюда. Так. И теперь давайте возьмем какой-нибудь корпус, куда мы это все помещать дело будем. Давайте какой-нибудь красивенький, хорошенький, средненький. Ну, вот эти я не беру, потому что в них там сложно все подключается. Да. Я даже не знаю, что взять. Что у нас тут есть? Давайте попробуем рейзеровскую, что ли. Так, давайте. Угу. Ну, в общем, давайте открутим пока что все. Что тут можно и что нельзя. Затем заднюю панельку. Отлично. В общем, теперь выберем материнскую плату. Желательно на Intel. Хорошую какую-нибудь. Strix Gaming. В общем, тут все такое крутое. А нет там чего-нибудь такого. Так себе. Так. Ну, давайте возьмем какой-нибудь Strix тогда. Красивый. Вот такой давайте. Так, сейчас вот эти прикрутим болтики. Болтики прикрутим, да. Тут у нас на этой, на амуде стоит. Да. Провтыкал немножечко. Это AMD. Ну, давайте вот такую, значит. Ну, должна быть хорошая материночка. Это компания какая-то там. Ну, это Asus, ладно, все, хорошо. Так, теперь какой-нибудь процессор возьмем. Core i9 на 5000 ГГц. Ну, давайте возьмем самый стандартненький 8700K. Хопа. Устанавливаем, закрываем. Теперь нанесем термопасту. Да. И систему охлаждения какую-нибудь поставим. Если это у нас Razer, то должна быть какая-нибудь желтизна красивенькая. Ой, зеленый цвет какой-нибудь должен быть. Так, ничего красивенького нет. Ну, значит, берем обычную башню. Вот такую. Отлично. Все хорошо. Вроде смотрится нормально. Так, пока что это уберем, чтобы не мешалось. SSD-шники тут. Теперь поставим планочки оперативки. Так, а тут что взять? Black. Давайте, значит, Black возьмем.
Пам. Теперь еще одно такое же. Ну да, музыка в этой игре так себе, конечно. Ну, в общем, 2 плашечки по 8. Ой, ё-моё. Так. Так, отлично. Теперь давайте установим какие-нибудь SSD-шники, потому что будет их затем проблематично поставить. Так, давайте сначала возьмем вот эту штучку. М2 вроде называется эта штука. Ну, типа того как-то. И берем такие крутые. Пам. Отлично. Теперь видеокарты. Так, предлагаю вам поставить какую-нибудь 2.1070 или 2.1080. Давайте 2.1080. Хотя нет, не потянет, скорее всего. Там. Угу. Тут один только слот. Слот под эту. Хопочки. Что-то у нас по разъемчикам. Ну ладно. Так. Наш тут под второй не хватит. Сейчас давайте проверим. Да, хватит. Значит, вот так делаем. И такой нам дается свой мостик. Блоки питания. Возьмем какой-нибудь хороший 600-очку. Ой. Ай, что я сделал? Ладно. Потом сделаем. Вот 600-очку устанавливаем. Угу. Комплектующие. Вот он. Красота. Что нам еще? Ой, эту штуку я удалил случайно. Ну ладно. Что нам дальше нужно? Да вроде. И начнем кабеля прокладывать. Ух ты. Ой. Во, все. Да ё-моё, что это такое рукожоп? Вот, все. Ё-моё. Так. Подсоединяем сюда.
Переустанавливаем это все дело. Погодите. Мы забыли. Вот сейчас найду ее. Вот эту штучку поставить. Все. Готово. Наш компьютер готов. И сейчас мы его будем подключать. Нет, давайте вот это пока что подключим. И посмотрим, как он светится. Ну, гамма, сочетание цветов так себе, конечно. Но если другой корпус взять и там что-нибудь еще замудрить, то, в принципе, получится хороший компьютер. В общем, розничная стоимость, по крайней мере, в этой игре этого компьютера составляет 3603 бакса. В общем, что в него включается? Корпус NZXT S340 Razer, Asus TUF Z370 Plus Gaming, Intel Core 7 8700K, Arctic Freezer 33 Spots on Green, Cooler Master, MV Bronze 600, это у нас блок питания. Затем две плашки Corsair Vengeance, RGB Pro, White по 3600 МГц, две штуки. Затем две Asus ROG Strix GeForce GTX 1080 OS Edition. Затем два Adata SPG SX 950U на 960 гигабайт. Это у нас хранители, два вот этих. И еще Adata XPG XS 6000 M2 1 терабайт. И две вертушки маленькие вот эти Motion Head Away 120 по 10 баксов каждая. А что у нас тут не собрано до конца? Ну, в общем, эти фигни. Ну, ладно. В общем, такой компьютер у нас получился. Там даже снизу подсветочка, сверху красота какая-то. И, в общем, сам Razer. В общем, это было видео по сборке этого компьютера. В общем, спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. С вами был я, Ваня. Всем удачи и всем пока.